На втором этаже нашего дома есть особенное место. Это Герда, и она регулярно устраивает у нашей кормушки самое популярное шоу – «Беличьи завтраки». А эти двое усатиков – наши самые преданные зрители. Вы только посмотрите, как внимательно они следят за каждым ее движением. Но Герда – белочка не из робких. Вот ее коронный жест. «Брысь, коты, это моя столовая!» А как демонстративно она грызет семечки, прямо перед их носом. Кстати, имя для белочки зрители выбирали в нашем телеграм-канале. Кто еще не подписан, ссылка в профиле. А наше шоу подходит к концу. До следующего сеанса! Как вы думаете, кто самый преданный фанат этого шоу? Йося или же Мира? Пишите свои варианты в комментарии, я читаю каждый.